As we expect before, it was very, very hard and very balanced match. We know before the first match, even we know the level about Valmiera, and they show the level they had and they have in the first match, and today they did similar strong match. Yes, so for us it was very, very hard. I think we deserve to pass, but for sure if they won the match and they pass, also for them will be the same thoughts, I suppose, because repeat, the match was very, very balanced. Only a few details changed the score. They had his chances to score before us. After this moment, we had our chances. Both teams had not too much, but a few clear chances to score. So that's football. Sometimes the small details made difference. Okay, thank you, coach. Jaka jautājuma lūdzu? What was the main difference between the teams, in your opinion? I think just now I told the difference was the first match we scored two goals, they score one. In this match, I think in the total of the match, we play a bit better. We create more chances, more situations. And we had the intention to go front with the ball more time. Overall, in the second half, it's true that the first half in the first match was more balanced. And today, they were most of the time better than us in a few skills in the match. So maybe today they were more time with the ball. They tried to create more chances in attack, no waiting for us like they did in the second half in the first match. So repeat, the small details, for example, today the actions they had clear to score, and our keeper Makis was very good. After this moment, we had even two, three clear situations. One of them very, very clear with Xavi, and the keeper from Valmiera was very good. So these small details is the difference sometimes to win or not. Even perhaps we need to change our initial plan in the moment that we start the match today, yes? Because our idea was to have more control about the ball, more control about the timing of the match. Maybe the first half we suffered a few moments, but not so hard like second half. In the second half, a few moments the match was crazy, and we didn't want crazy match, the up and down all the time. But for sure, Valmiera was pushing and Valmiera was trying to go front, and it's no simple to stop when one team wants to go with this decision to attack. Yes, it's true that today maybe is the match in all season that we create more chances in counter-attack, because we are not typical team who wait and create chances in counter-attack. But today we had a few moments in good way for that, and even in this way I'm happy, because we are showing ourselves that we are ready to play in different moments and suffering a lot like today. You said at the beginning that you think you deserve to pass Valmiera. Maybe I will ask something different. Do you think Suduva is a better team overall in the long term than Valmiera? To be honest, I don't know if Valmiera is better team or Suduva is better team. I think we are good teams in our championships. In the national championship, we are stronger teams. We are in the top of the table. We are fighting with the stronger teams in this level. And I think we are similar, very similar, with different maybe styles, with different skills in our players. Because I know, for example, that the average age of Valmiera is a very young team, and we are more veteran team in this way. But with different skills, we have our own way to try to win matches. Yes, so I think it's balanced. By this, I told before that it will not maybe impossible that Valmiera win the match. Yes, and maybe if they score one goal, we go to the extra time and maybe penalties. You don't know. Yes, but this is football all the time. So I am happy about how we did things. I am happy about how we learn to suffer more than another times in our local national championship. And from this side, I am very proud about my players. In the first game, there was three penalties. Today, not a penalty was given. How do you think? There was a few critical situations also in the penalty box.
maybe diving, maybe fouls. What do you think? Maybe referees saw that previous game and didn't want it to take a risk to give a penalty. To be honest, I didn't know who were the referees in the first match. I need to ask when I arrive here. I never focus in this situation, the country or the referees, who they are. My job is training my team, try to be more honest with my players about the game, and try to play and win in the fair play, if it's possible. Referees, like players, like coaches, I suppose sometimes they make mistakes. I think, if we speak about the first match, for example, I think the three penalties were very clear. No one's discussed about this, so I understand that maybe the last penalty is in the last minute. Yes, I understand this, but it's penalty, it's in the last minute, it's penalty. So the penalties in the first match, no one's doubts about him, about that. Today, I don't know, a few actions, as you said, in the boxes, a few discussions between players. In the first match, I didn't speak about penalties, about referees. Now, for sure, I will not do it. Omer Cegel, galvenais treneris, Tomas Petty, pēc spēles. Pažalsi, treneri, vaši misli posle igre. Ну, поздравляю Судова пройти дальше. Желаю дальше удачи. Хороший соперник у них следующий, поляки, поэтому желаю удачи. По игре вы, в принципе, все видели. Команда соперника подала один угловой. И закончили 0-0, прошли дальше. Доиграли эту игру. Где-то время потянули, где-то еще мастерство сыграло и прошли дальше. Никакой претензии не имею к своим ребятам. От начала до конца они старались, от начала до конца они атаковали, от начала до конца у нас был, в принципе, мяч. Эпизодами соперник переходил мяч, отбирали быстро мяч, понимали, что время играет на соперника. Вот, но как вы все прекрасно знаете, футбол без гола не бывает. Были несколько хороших эпизодов, 100% моменты были, которые мы не забили. Поэтому еще раз повторяю, что ни в коем случае не имею ни с одним футболистом претензий. После окончания игры вы видели, что все упали, потому что выжили максимум. Максимум все выжили на 100%. Были чуть-чуть проблемы с учетом того, что на замене сидели совсем молоденькие ребята, скажем так, Степанов, Зингис и так далее, и так далее. Поэтому мы постарались усилить игру. В последние 15 минут уже 4 форварда у нас был, потому что понимали, что где-то рискнули, понимали, что надо отыгрываться. Но не случился этот гол. Поэтому, скажем так, претензии футболисту точно не могу предъявить сегодня. По самоотдаче, по самопочерке игры, по игре. Да, с учетом жаркой погоды, конечно, не все так просто было ни для нас, ни для соперника, но в целом, я думаю, что если взять качество игры, моменты, стандартные положения, владение мяча и так далее, я думаю, что вы сами все видели. Ну, конечно, очень обидно. Это говорит о том, что значит нам надо еще больше работать, чуть-чуть набрать опыта и дальше идти дальше. Теперь осталось у нас чемпионат Латвии и Кубок Латвии. Спасибо. Сказать, что не хватило только гола, и все-таки Судова выиграла, потому что она более опытная команда и более терпеливая. Да, там все вместе, конечно. Конечно, во-первых, не хватило нам гола. Это первый. Второй, конечно, они опытная команда. У них есть опыт играть в Еврокубках. Они сами видели, где надо сбрасывали темп, где надо падали и вставали там чуть дольше. То есть это все, эти моменты, в принципе, мы все учитывали изначально, поэтому и мы с первых секунд начали прессинговать их. И, наверное, сегодня насчет прессинга один из успешных был прессинг, потому что реально, когда мы хорошо прессинговали, они по аутам были мячи, не могли выйти за броню в атаку, и поэтому, в принципе, они ничего не создали абсолютно. Один момент, и то уже в конце, когда уже пошла авантюра. В конце игры вы сами сказали, что 4 форварда были, но я смотрел, и мы почти ни одного мяча не выиграли во втором. Это же и Дава играл в защите. Не было это ошибка? Может быть, его надо было... Нет, потому что мы Балудиса сняли, если вы видели, сняли одного центрального защитника, выпустили форварда. Если бы мы еще Даву сняли бы, то тогда кого центральный защитник оставлять? Но мы же не можем без центрального защитника, поэтому
Поэтому нет, Дава нет, потому что если вы видели, там 2-3 хороших перехвата он сделал. Он не дал Судову, чтобы наши ворота забили гол. Поэтому, конечно, Соу, Джип, Кролис, Ндой – это все 4 футболиста, которые прекрасно играют головой. Поэтому просто у них очень хорошие ребята были, центральные защитники, по 2 метра роста, и все, в принципе, они выигрывали. Но эпизоды, которые мы выигрывали, вторые мячи подбирали, как раз эти моменты создали. Сегодня вся проблема была то, что гол не зашел в ворота. Вот это и была вся проблема. Последние 20-25 минут в атаку пошли все, кто могли, все, кто были в этой игре. И все-таки же казалось, что потерялись и структура игры, и качество игры. Да, это уже в конце, когда остается 20 минут, и ты знаешь, что тебе надо забить гол, там уже о структуре игры не думаешь. Там уже думаешь о том, что лишь бы забить гол. Там уже авантюра пошла, потому что без авантюры эту игру, в принципе, ну куда. Мы могли сесть ниже и дать им контроль мяча. Они только этого и ждали. Структура игры мы сохранили до 70 минут. А потом уже мы понимали, что надо забить гол. Поэтому и 4 форварда выпустили, и центрального защитника сняли. Там уже идет такой, скажем так, агрессия для того, чтобы забить гол. Там уже про структуру игры уже мы не думали. Мы думали лишь бы забить гол. Не знаю, это тяжело сказать сейчас. Пенальти был, не был. Там еще один эпизод был очень хороший. Прямо на линии ворота на Мена. С двух ног сбоку парень прыгнул. Мог дать, не дал. То есть это на усмотрение судьи больше, наверное. Не хочу касаться судейских. Я больше переживаю за то, что... Наверное, это один из матчей было в этом году, когда мы гол не забили. Да, наверное. Мы еще на ноль не помню. Один игру еще. Это вторая игра была, когда мы гол не забили. Это больше я переживаю сегодня. Потому что надо было забить гол. Выжили максимум. Выжили максимум. Все ребята, которые были в Арсенале, практически в атакующей группе, всех использовали абсолютно. Абсолютно всех использовали. Но, к сожалению, не случилось этот гол. Обидно. Вы уже сказали, что не было опыта. Второй год подряд. В первом квалификации проигрыш не надо, ну, какого-то опытного игрока в команде. Ну, опытный игрок даже надо, если ты проходишь 2 этапа или 1 этап. Конечно, надо, но я еще раз повторяю, что наш курс чуть-чуть другой. Мы комплектацию делаем с молодыми футболистами. Поэтому у нас есть такой возраст, который вы видите, 18, 19, 20, 21, 22. Это команда, которая строится. Наша команда строится. У нас больших задач, так такова, еще раз говорю, со стороны руководства нету. Мы строим команду. И мы в это строительство команду, вы видите, что у нас, какая игра у нас. Да, это не все так просто. За 6 месяцев мы это все сделали. В принципе, у нас 70% новых футболистов с января месяца мы собрали, сегодня июль месяц, 6 месяцев, 7 пошел. Поэтому опытные футболисты, конечно, они нужны, но смотря какие они опытные должны быть. Поэтому не думаю, что сейчас проблема в этом, то, что мы сегодня гол не забыли. Нет, если у нас не было бы сегодня моменты, Судова бы владел бы преимущество, стандартные, угловые, они бы были на нашей половине поля, да, тогда можно о чем-то говорить. Но качество игры, агрессия, прессинг, контроль мяча, создавшийся момент. И я не думаю, что это вопрос опытного футболиста. Но если мое мнение, конечно, опытный футболист всегда хорошо. И в раздевалке опытный хороший, и на поле подсказывает всегда. Это, в принципе, это не помешает, это помешал бы нам. Но у нас чуть-чуть другой курс. Поэтому я ни в коем случае в политике клуба против не пойду. Если нам сказано, что мы строим молодую команду, значит, мы строим молодую команду. Да, конечно. Однозначно, если они вот так грамотно построили сегодня игру, не дали нам забить гол, использовали две пенальти, которые у них было, конечно, заслуженно. Но если со стороны посмотреть спортивные части, ну вы сами видели, с 4 таймов и 3, в принципе, владели преимущество по всем параметрам. Опять же, футбол без гола не бывает. Просто надо забить гол. Я вчера это говорил на пресс-конференции и сегодня повторяю, что надо было забить гол. И там больше моментов имели, и здесь больше моментов имели.
Идет очень хорошая работа с нападающими на тренировках в завершении. Да, у нас есть подбор упражнений, когда завершаем эти атаки. Очень хорошо забивают они голы. В чемпионате Латвии вы видите, что хорошо забивают голы. Но сегодня этого не случилось. Хотя имели моменты много для того, чтобы скрыть соперника. И не раз. Поэтому обидно, обидно. Больше обидно, потому что мы видели, что мы были рядом, в принципе, вот этот голевой момент. Да, если бы они переиграли бы нас полностью, тогда не было бы обидно, потому что мы бы смирились, что они сильнее нас. Но я не думаю, это уже вы, журналисты, лучше подумайте, сильнее они были нас или нет. Но раз они прошли дальше, мне остается только одно – поздравить ребятам, потому что они тоже в этой жаре по 32 года футболистам, они вырвали все на поле, они действовали грамотно, они боролись на поле. То есть не было такого, что они играли пенсионерский футбол. Нет, нет, такого не было. Поэтому я им поздравляю. Да, это как обычно, доброжелателей хватает всегда. Доброжелатели всегда у меня были и до сих пор, и всегда будут. Поэтому никакой перепалки не было. Просто я обратил внимание, что молодой парень не в трезвом состоянии что-то кричал. Вот и все. Никакой перепалки. Между нами было расстояние 200 метров, наверное. Он что-то кричал, пускай кричит дальше. Последний вопрос. Последний 20-15 минут, когда надо было забить гол, вы видели лидера на поле? Хороший вопрос. Наверное, нет. Наверное, нет. Потому что как раз в таких ситуациях индивидуальные действия очень важны. Команда соперника практически прижались около нас, около своего штрафного. И скрывали, да, давали эти разрезающие передачи, но не хватило, да, вот эта последняя точка, наверное, нет. Но общая команда так такова, я очень доволен именно агрессия, которая была, потому что реально сейчас, если вы посмотрите чемпионат Литвы, Судова со всеми соперниками имеет колоссальное преимущество, со всеми. Может, там Жальгирисом там 50-50. Вот, поэтому это непростая команда, она опытная команда. Стиль испанский, вы видели, футболисты опытнее. Укомплектована команда аргентинцы, испанцы, люди, которые играли на высоком уровне. Пятый номер, насколько я понимаю, что вообще был где-то очень высокой. Его трансферная сумма была 1,5 миллиона когда-то, не знаю, 2-3 года назад. Поэтому это такая команда, которая, в принципе, заслуживает уважения. И исходя из этого, я ни в коем случае не беру ответственность за то, что мы не прошли дальше, но надо признаться, что Судово – это не такая команда, что 100% обязательно надо пройти. Нет, просто мы постарались этого делать, и на сегодняшний день удовлетворяемся только с тем, что с этой командой мы, по крайней мере, не были худше по игре, скажем так. Но счет на табло 2-1, они проходят дальше.